Штатное расписание может быть новым, а также может быть изменением существующего. То есть при начале работы в конфигурации рекомендуется ввести документ «Штатное расписание» по состоянию на тот момент времени. А в дальнейшем при каждом изменении, добавлении новых ставок по штатному расписанию или новых штатных единиц, либо изменении текущих или удалении, вводится документ изменения существующего штатного расписания. Все изменения по штатному расписанию на текущий период будут учтены. Мы рассмотрим сейчас вид штатного расписания «Новое штатное расписание». Заполняется оно по иерархии. Сначала добавляется подразделение. Давайте мы заполним его для организации лучше парниковый эффект. Администрация. Если у вас на предприятии существует иерархия подразделений, то добавляется сначала то подразделение, которое головное, затем входящее в его состав подразделения, а затем уже заполняются должности данного подразделения.